Отлично, ребята. Да, можно перед сном еще одну спеть. А может, не надо? Уж не знаю, как ты, а я бы с радостью спел Джон Джейкоб Джиггенхаймер Шмидт. Да, и знаете что? Давайте повеселимся от души, команда Кетлов. Поехали? И... А вот и Джонни. Привет. Поход закончен. Пакуйтесь, взрывайте какашки и идем домой. Цивилизация ждет. Или вы пойдете по своей воле, или копы вас туда за лодыжки потащат. Нет. Вы пойдете домой? Нет, не пойдем. Пойдете? Да, кетлманы? Нет. Нет. Да.